Добрый день, друзья! Я рад вас приветствовать на нашей новой лекции по изучению чешского языка. В предыдущих уроках мы с вами познакомились со всеми надстрочными знаками. Узнали, что в чешском существуют долгие гласные звуки, которые на письме обозначаются чаркой или кружком. А также узнали, что такое мальчик и как его написание влияет на произношение согласных звуков. Сегодня в этой лекции мы с вами познакомимся с оставшимися согласными чешского языка, а также узнаем, что такое диграфы и дифтонги. Итак, давайте начнем наш урок с такой согласной, как г. Да простят меня чехи, но произношение этого звука полностью соответствует тому, как это произносят украинцы. То есть это как бы горловой г. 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 Например, книга. Книга. Глава. Голова. Угу. Следующий согласный это г. Встречается не очень часто, только, как правило, в заимствованных словах. И читается как обычный г. Fungovat. Fungovat. Галерея. Галерея. А следующий согласный это j. J. Да, запомните, это выглядит именно так. J. Jídlo. Jídlo. Stroj. Строй. Хочу акцентировать ваше внимание на том, что в отличие от русского языка, где у нас есть такие гласные звуки, в которых как бы уже присутствует звук «й», например, «е», «ё», «ю», «я», в чешском языке ничего такого нет. Два гласных звука, как правило, не могут стоять вместе, и если мы их пишем вместе, то они должны разделяться этим звуком «й». Например, такие слова, как «я», «moje», «moje», «studuje», «studuje». Помните об этом. Так, следующие согласные звуки это к и w. В чешском языке они практически не используются. Чехи их пишут только для написания иностранных фамилий. А отличительной особенностью чешского языка является то, что чехи сохраняют оригинальное написание фамилий и иностранных имен. Поэтому, если вы хотите написать такие слова, как Шекспир или Гёте, то лучше бы вам знать, как они пишутся в языке оригинале. Звук кс. Кс. Тоже не очень популярная чешская буква, встречается редко, например, в таких словах, как praxe existovat. Praxe existovat. И давайте посмотрим на последний чешский звук, на котором я бы хотел акцентировать ваше внимание. Это звук Л. Давайте вспомним, как звучит русский твердый Л. Л. Да? И русский мягкий Л. Л. Так вот, чешский звук Л находится между этими двумя звуками. То есть это как бы полумягкий Л. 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 Угу. Помните об этом. А теперь, друзья, мы с вами познакомимся с таким понятием, как диграф. Что такое диграф? Диграф – это звук, который передается на письме двумя буквами. В чешском языке существует всего один диграф – это
х. Это х. Выглядит это именно так. То есть мы пишем как бы ц и г, но читаем это как х. Chytrý, chytrý, chlapec, chlapec. А теперь давайте познакомимся с таким понятием, как дифтонг. Дифтонг – это два гласных звука, которые стоят всегда вместе и читаются как бы как один. А в чешском языке самый чешский дифтонг – это оу, pouze, pouze, pavouk, pavouk. А также существует еще два наиболее популярных дифтонга. Это ау и эу. Но они уже встречаются только в заимствованных словах. Ауто, ауто, рестаураце, рестаураце, euro, euro, neutrální, neutrální. Итак, друзья, на этом мы с вами заканчиваем наш сегодняшний урок. Сегодня мы с вами разобрали последние согласные звуки чешского алфавита. Теперь у вас не должно возникать никаких проблем с чтением. И давайте акцентируем ваше внимание на том звуке л. Чешский звук л, обратите внимание, он находится между твердым русским и мягким русским л и л. Полумягкий л. Л. Итак, спасибо за ваше внимание. Я надеюсь, что вам понравилось. Сердцуйте, лайкуйте, оставляйте свои комментарии и пожелания. И до встречи на наших следующих уроках. Пока.